В конце дискуссии уже вещатели как бы достаточно сдержанно оценили перспективы готовности, скажем, украинских телезрителей платить за телевидение. Какие наиболее перспективные с вашей точки зрения пути, ну скажем, переубеждения аудитории, работы суда? Ну, учитывая, что сегодня было сказано по поводу покрытия сигнала, а, мне кажется, достаточно перспективно, если в конце этого года выступить на рынке Триколор ТВ. А, мне кажется, их цена, тарифная политика и низкие цены, уровень покрытия и контент, который также можно и запускать в России, и также в Украине им поможет как бы, выйти на рынок и занять какое-то некое лидерство. До сих пор кабельные сети IPTV достаточно зависят от модернизации сетей. Это время занимает процесс. И также мне кажется, что эти услуги достаточно ну, не, не развиты для нынешнего рынка. А, думаю, для большинства абонентов будет проще, дешевый и, и стабильный сигнал. А, ну, у нас такая борьба традиционная, существует еще за определенную часть аудитории. Это те самые умельцы, которые а, предпочитают смотреть все бесплатно. То есть какие-то, ну, есть такие вот прогнозы по поводу того, как будет идти борьба с нелицензионными карточками доступа, а будут ли они отслеживаться, потому что на сегодня, в общем-то, картина неясная. Трудно сказать, но я думаю, как бы это возможности в возможности тех людей, которые предоставляют сигнал, а также зашифровать сигнал. А насколько люди будут готовы заработать систему, чтобы расшифровать этот сигнал, это всегда будет проблема. Но я думаю, что бесплатное телевидение и расшифрование каналов на какой-то момент кончится. А насколько... Инвестиции это предложить вложить а, спутниковым или кабельным оператором. А, непонятно, но это раньше была проблема также и в Западной Европе, и также и в Восточной Европе. Вот, и постепенно как бы, операторы справляются с этим. Вот, так что перспектив есть. А, я думаю, ближайший год-два года от него будет. Вот, но надо держаться и ждать.